Доброе утро, мои дорогие подписчики, зрители моего канала, кому интересны мои видео. Сегодня я сплю в машине, потому что вчера меня не загрузили, так получилось. Ну, не столь важно. Я хочу сказать, мне в комментариях приходят вопросы, типа, Коля, почему ты не говоришь по-русски, по-украински? Это не то, что я его понимаю. Я чудово понимаю украинскую мову, я могу разговаривать украинскую мову. И... Но проблема в том, что меня смотрит не только Украина, меня смотрят и такие страны, и Казахстан, и Латвия, Литва, Белоруссия. Они не понимают украинского языка, и потом будут писать переведи или Говорю по-русски там или это. Я просто выбрал русский язык из-за того, что большая часть стран СССР понимают русский язык. Как-то так.